Генеральный консул Германии в Санкт-Петербурге сегодня передал уникальную аудиозапись старинной коми-песни Национальному музею республики. Этой фонограмме 100, а может даже больше лет. И вот сейчас мы услышим фрагмент записи в репортаже Евгения Ракина. Эти записи – результат научной работы ученого Роберта Пелесьера. Ровно 100 лет назад он побывал в наших краях и записал на фонограф речитативы, рассказы, сказки и песни местных жителей – лесорубов, ремесленников, крестьян. Лингвист фиксировал абсолютно все, даже бранные выражения. Впрочем, давайте послушаем отрывок. Сквозь шум и помехи разобрать слова чрезвычайно сложно. В начале 20 века не было современных диктофонов. Фонограммы писались иглой на восковые валики. Более века они хранились в архивах этнологического музея в Берлине. Вот только до недавнего времени прослушать старинные аудиодокументы было нельзя. При воспроизведении запись на валиках стирается. И вот немецкие ученые наконец приступили к оцифровке. Над этим проектом работают сейчас в Берлине и Санкт-Петербурге техники, которые владеют этим искусством. В Коми даже не подозревали о существовании подобного собрания, не знали и кто такой Роберт Пелесьер. И пусть коллеги из Германии подарили лишь один куплет, ценность его для краеведов необычайно высока. Каждый фрагмент нашего прошлого, нашей культуры, он неповторим, и нам чрезвычайно важно иметь как можно больше кусочков этой мозаики, чтобы из них сложилась отдельная картина. Сотрудникам музея еще предстоит расшифровать текст песни, а также выяснить жанр и точную дату ее записи – 100 или, может, 130 лет назад. Ученые Коми уверены, этот фрагмент положил начало новой коллекции. Евгений Ракин, Игорь Данилов, телеканал Юрган, Сыктывкар.